Всем привет, с вами Андрей, и это канал Vlog Games. И сегодня я вам покажу следующий механизм. Он называется камин. Выглядит он вот так. При нажатии на рычаг то, что горит, убирается. И при повторном нажатии снова появляется, его можно зажечь. Сегодня я вам покажу, как его строить. Ну, давайте начнем. Сейчас сразу осветлим. Нам понадобится... Я использую для украшения кварцевый блок. Мы выкапываем в середине до самой глубины яму, 3 блока. Потом делаем вокруг него такой квадрат. Будет долго. Вот такой квадрат у нас должен получиться. Теперь заставляем его кварцем. Кто-то посмеялся там. Теперь мы берем липкий поршень, ставим его в самую середину. Потом берем адский камень, ставим его вовнутрь. Потом мы берем ступени. Обставляем вокруг. Теперь мы за ступенями прокапываем. Неожиданно пошел дождь. Сейчас нам нужно найти поршень. Теперь берем редстоун, красный камень, и проводим. Можно сделать его сюда. А вот это вот закрыть. Сюда кто зашел. Теперь мы берем рычаг. Как видите, все работает. Теперь, чтобы не было палевно, мы берем кварцевую плитку. Все работает. Берем кварцевый блок и обставляем все по второму ряду. Нужно убираем. Для оформления многие могут просто закрыть все это крышей, как я это делал. Также можно обставить все это такой клеткой. Теперь мы берем огниво и поджигаем. При нажатии на рычаг этот блок убирается и огонь тушится. При повторном нажатии снова появляется, остается только его зажечь. И на этом наше видео закончено. Ставьте лайки и подписывайтесь.